Зритель мой, здравствуй. Мой сегодняшний гость когда-то мечтал быть заместителем главного редактора журнала «Крокодил». А сегодня он редактор районной газеты «Вестник Тернея», один из старейших журналистов Приморья, неплохо разбирается в людях и любит жизнь. И сегодня о самом главном, о человеческой жизни, мы поговорим с моим коллегой Юрием Шадриным. Здравствуйте. Добрый день. А можно по имени, коллега? Конечно. Вот журналисты, как артисты, я люблю, когда без отчества. Конечно. Так ближе. Вы себя рано помните в детстве? У меня очень рано умер папа. И я как-то повзрослел не по-детски. Я отношу первые воспоминания к 3 годам, а уже когда в 7 лет я повзрослел действительно. Вот, папы не стало. Вот. С того момента я практически все помню. Каким было детство? Это же после войны, горечь еще военного времени в воздухе была? Это если только в одежде где-то так проявлялось. Я родился в 1946 году. Это был самый голодный год. Мама рассказывала, как нечем было нас кормить. Но я родился... Я сейчас, можно тут немножко? Да, я можно родился все, можно все. На Золотом прииске, вот, где отец и мама были директором и учительницей школы. Вот. Это прииски незаметные у нас здесь, в Красноармейском районе, недалеко, он Золотой прииск. Шадрин Юрий Васильевич родился 8 октября 1946 года на прииске Незаметном Красноармейского района Приморского края в семье педагогов. В 9 классе решил стать журналистом. Ради этого бросил школу и устроился в газету, чтобы заработать необходимый трудовой стаж. В 1969 году окончил отделение журналистики филфака ДВГУ. С 1971 года по 1987 год работал в газете «Тихоокеанский комсомолец». С 1987 по 1997 год в краевой газете «Красное знамя». Основные темы – экология и политика. Опубликовал серию материалов против строительства в Приморье АЭС и каскада ГЭС на реке Бикин. После 30 лет работы в приморской столице вернулся в Терней, где возглавил редакцию газеты «Вестник Тернея». Общий стаж работы – более 50 лет. Внес весомый вклад в развитие приморской журналистики. На первом дальневосточном медиасаммите награжден премией за верность профессии. Женат, 3 детей. А Юрка каким был в детстве? Шаловливым, усидчивым, книжным? Да, он был этим, во всяком случае, он достаточно рано там подумал о крокодиле. У меня есть несколько юмористических книг и неплохих. А «Крокодил» журнал вы выписывали? «Крокодил», да. Все-таки я в «Крокодиле» несколько раз опубликовался. А почему заместителем? Ну уж редактором бы хотел Это быть. чтобы не заноситься высоко, так сказать, и все. Ну и внести некоторую долю юмора. В школе хорошо учились? Да, очень. Вот. Но где-то там к концу моего пребывания в школе пошли 4, там даже 3 какая-то была. Мальчик стал расти уже, Мальчик не стал взрослеть. расти, мальчик стал думать, о работе. А тогда были обязательно 2 года стажа для того, чтобы поступить на журналистику. Если бы я их стал нарабатывать после школы, я попал бы в армию там сразу, и я долго-долго вышел к этому своему университету. Вот. И я бросил школу. Бросил, так сказать, на показ, что ли, устроился в редакцию. Кем? У меня в трудовой книжке стоит корректор. Вы окончили журфак Дальневосточного университета. Вопрос. На журналиста можно выучиться или им нужно родиться? Можно научить человека я чувствовать? не так не скажу. Что, предположим, дал мне университет, и, на мой взгляд, должен давать. 2 главные вещи. Друзей новых, интересных. Там так или иначе этот цветничок, оранжерея. Ребят интересных, самобытных, ярких, знаете, что талантливых, это ярких, дерзких. Вот, конечно. И второе – это сформировавшийся в голове список чтения на будущее. Как ни странно, литературу познаешь потом. Вот. У тебя там детская литература и приключенческая, и уже, у меня, скажем, до университета были все 30 томов Диккенса. Вот, И вы их прочитали? Я к «Тайне Эдвина Друда» я писал сам про окончание. Его Диккенс не дописал. Замахнулись вы, батенька, замахнулись. Вот, «Тайна Эдвина Друда». Этим ответом я, кстати, уложил
преподавательницу зарубежной литературы. Мне Диккенс попался. Вы начинали в 60-е годы советская журналистика, о которой сегодня уже далеко не многие знают и тем более помнят. Какая она была, советская журналистика? Что в ней было хорошего? Написано хорошим языком. Характеры ты должен был знать. Ты должен был, хотя бы какой-то жизненный опыт иметь. Да. Сегодняшняя журналистика, на мой взгляд, теряет человека. Письмо не зовет в дорогу, к сожалению, и мы уже не видим, и через человека мы все реже и реже показываем эту жизнь. Конечно, конечно. Вот. Мало того, выходных данных любой газеты, предположим, есть такая редакция, не отвечает на письма, не вступает в переписку, не несет ответственности, не может и редактировать, и за это практически не отвечает. Извините, это и есть, отвернулись, все, наглухо, и боятся человека. Нормально это журналисты всегда держатся этой планки. Обиднее другой, иногда не держатся. Вы согласны, что все-таки рынок влияет на журналистику? Газета, там программа наша, конечно. Это товар, который надо продать. Конечно. Он стоит денег, Я надо сам заплатить работаю зарплату. в такой газете, которой не позавидуешь. Интернет единственный, может быть, в котором электроэнергия дизельная. Вы представляете? А район на 500 километров... Ленинский план Гуэрло до вас не дошел? Нет, он в Пластуне затормозился. У нас Пластун южный поселок, а дальше 9 поселков... На дизелях. Терне и 8 еще северный на дизелях. Вот. А 500 километров – это ровно полприморья. Если в Пластуне еще обыкновенная цена электричества, там, сегодня она, видимо, рублей 8-7, то в Терне 24, тема. Вот, вам же государство 36, датирует. 48. Государство датирует потребителю. Да, я плачу те же, не знаю сколько. Те же 2 рубля, условно говоря. Все нормально, а предпринимателю нет. И он ничего не делает. У нас нету предпринимательства в таком огромном районе. И чем дальше, тем сложнее туда вывести, скажем, продукцию. Там такие возможности. Вот. И рыбные, и там охотничьи, и особенно животноводство. Там такие породы Юрий, коров. до любимого Тернея дойдем. Еще к нашей профессии хочу вернуться. Вы в своей жизни написали, не знаю, тысячи, наверное, материалов, сотни интервью. Чему вы учитесь у профессии? Жизни, вот, назовем так, банально отвечу, вот, опыту какому-то, вот. Потом общение обязательно обогащает тебя. Вот. Я брал интервью у нескольких академиков, вот. У директоров заводов я брал интервью у Лигачева, я разговаривал с Ельциным и сделал по разговору интервью. Мы не обговаривали с ним, что это будет интервью, но и потом претензий не было. Ельцин сюда приезжал, меня узнал. Правда, что журналист знает все и не знает ничего? Да. Вот я когда прихожу и, скажем, с каким-то специалистом, с тем же академиком, вот, с тем же директором завода, сажусь разговаривать, я, в принципе, особенно раньше, вот, предлагал ему разговаривать со мной как с девятиклассником. В разговоре мы с ним все больше поднимаем планку. Вот. И расставаясь, он, в общем-то, мне один говорил отсюда, что ты тут про девятиклассника? Ты такой же, как я. Мы с тобой на одном языке говорили. Как я, да. Вот. Но это грань профессионализма. Ты просто обязан подстраиваться, иначе, кто же? Ты в данном случае актер хорошо. Немножко. Вы сегодня подстраиваться, я имею в виду, в разговоре. Сегодня вы разговариваете с академиком, а завтра вы разговариваете с бабушкой, у которой 3 класса образования, она живет в глухой деревне, где дизель дает электроэнергию. С ней надо разговаривать на ее языке. Да, тут надо исходить из того, что она так же интересна, как академик. Есть какие-то вещи, за которые вам стыдно, как журналисту? Какие-то ошибки, какие-то ляпы, какие-то промахи? Но, как правило, они были немножко не моими. Однажды я не довел до конца. Был сильный тайфун достаточно, Френ. И я, собирая данные, так сказать, скажем, на 7 часов вечера, издал в печать. А к ночи, даже вечером, возможно, даже уже в это время, он погубил 2 наших судна. Вы понимаете, что такое утренний материал, так сказать, где Френд такой хороший. По-моему, материал-то назывался «Френд почти не виден». А Френд наделал делов Френд, уже. да, вот. А «Красное знамя» получило я был в Тихоокеанском комсомольце. А «Красное знамя» получило сведения о
об этой гибели судов, остановила печать где-то в 2 часа ночи, вот, переверстала, записала все, они вышли нормально. Вот. Мне рассказывали, что тогдашний первый секретарь Ломакин очень бесновался. Ну вот прошли десятилетия с той поры, а это где-то сидит и по сей день жжет. Ну да. Главное, что по совести где-то не отступал. Вот. А у меня серьезные были разговоры. Вот. Я в свое время дирижировал разговором, скажем, о предполагаемом строительстве у нас атомной станции. И вы были противник этого. Да. Вот. И там была битва такая. Вот. Ну, я получил тогда, газета получила, ну, на мое имя, вот, 6 тысяч писем для краевой газеты. Очень много. Тогда команда собралась очень большая, тогда вокруг именно меня как-то получалось. Вы сегодня вот. с высоты... Там в этой команде была даже, скажем, Светлана Горячева. Она правда тогда... Горячева? Она соответствует своей фамилии по своему темпераменту? Нет, она спокойнее гораздо. Спокойнее? Ну, внутри, наверное, да. Вот, потому что точка-то у нее горячая была. Она природоохранной прокуратурой тогда ведала. У нее своя еще была болевая точка. Там были страшные разливы нефти в находке. А в нашей команде было удобнее работать и, прямо скажем, публиковаться. Публиковать и то, и то. Мы с ней потом встречались. Она приходила в гости на 28-й съезд партии коммунистической. А я освещал ее работу. Хотя лет за 6 до этого меня выгнали из партии. Выгнали? Что вы сделали? Еще в советское время. Это увязывается, мне не стыдно ни капли, с пьянством. Почему не стыдно? Потому что я сейчас уже 32 года, по-моему, не пью. А раньше этот грех был? Раньше этот грех был. Он был практически неотъемлемой частицей нормальных журналистов. Один мой приятель, Сапкор Красного Знамени Витя Шевчук, вот, у него такая присказка была: журналисты делятся на пьяниц и редакторов. Бросишь пить, и поперла карьера. Кстати, у меня так случилось. Водка мешала профессии? Вот я, если выпью бокал вина, я не могу работать. Нет, тут наоборот. Я иногда даже так думала, не лучше ли мне работается. Это спокойно. Обостряло, то есть что-то? Приходилось. Ты где-то, что-то, видимо, где-то играла, там, где ты, может быть, действительно поосторожничал или что-то такое. Вот ты выдавал что-то гениальное. Ты был свободней. Юрий, вы столько лет жили в Владивостоке, работали в краевой газете, успешно, заметно, и вдруг уехать на край Приморского края. Почему? Красное Знамя в силу ряда таких разнородных, удивительно каких-то сложных отношений между разными людьми, вот так скажем, вот редактором, губернатором, там, Думой нашей, этим законодательным собранием и прочими лицами умерла. Вот так как-то. Вот. Ладно, а я просто работал еще, была газета «Приморские вести». Я главным редактором был. Был у нас очень хороший коллектив. Мы молодых студентов набирали и работали. Она городская была. А тут у меня просто умер отчим. Мама осталась одна, она уже была очень старенькая. Я к маме поехал. А у вас мама в Тернее жила? Я же в Тернее, родился-то я на Золотом прииске, а уже с 3 лет я жил в Тернее. То есть вы вернулись на родину, домой? Трудно было привыкать к Нет, одноэтажной... я же в этой газете начинал. Одноэтажная журналистика в Тернее – это особая грань. Вот одно дело написать в большом городе, и ты этого человека не увидишь никогда, возможно. А другое дело написал, сказал, и завтра с ним встретишься у колодца. Мера ответственности. Это мешает или помогает журналисту? Попробуй покритикуй. Примерно средний. Нет, я критикую. Я нигде так много не судился. Я все выигрывал, правда. Серьезно? Угу. Вот там-то с такими иногда негодяями. В Тернее? Да. А с кем вы судились? Предположим, у нас некие, назовем так, сейчас я их могу назвать, скажем, рейдерами, решили забрать себе великолепный, легендарный теплый ключ
возле Амгу. Там была долгие годы, 46-го где-то года примерно, лечебница. Туда любили особенно тютюхинцы, дальнегорцы ездить. Соседний район, где бор, дальполиметалл, где были профессиональные болезни. Вообще, они себе потом поставили даже отдельную там палату. И вот эту вещь, когда на волне всяких вот этих наших... Когда пошла пена в этой жизни. Вот, там сумели придраться к больнице, она на балансе больницы была. В больнице, что она раз-другой не проводила анализ воды, и где-то в инспекции какой-то примор, во всяком случае, недра, не регистрировалась, не подтверждала свою регистрацию. Возможно, ее и не торопили, пока группа людей не сделала такую чушь, в общем-то, как говорится, потому что вода не менялась. Вот. Это была чистая формальность. Они не сделали, они тоже этого не сделали, они это пообещали сделать. Вот. И круто сработало это. Вот, что они хозяева. Они приехали, заняли эти места, все такое. Вот. И Конечно, что, журналист Шадрин бросается на защиту? Нет, журналист Шадрин, эта ситуация обязательно она промелькнула на планерке, так еще немножко не до конца все осознали. Вот. И я тоже ее описываю, так сказать, еще я их не видел, тогда в тому моменту ничего. Я написал, что некие рейдеры, ну, примерно вот так. И они прицепились к слову рейдеры, слава Богу. То есть они зацепились, они подали на меня в суд. Слово рейдеры они посчитали не просто, так сказать, нарушением их чести и достоинства. Оскорбились. Но еще и деловой репутации. А как только деловая репутация, будьте добры, пожалуйте в арбитражный суд, в краевой. Вот. Мне приходят бумаги, я начинаю думать, как отбиваться. Сначала как обороняться. У меня-то тоже оружие есть, у меня газета, только теперь ее надо осторожнее. Вот как-то. Вот. Оружие массового поражения. А есть, сами знаете, такой кусочек, островок эзопового языка, как в нужных местах говорить. Я не утверждаю, что Иванов украл там 1000 рублей. Вот. Нет, ни в коем случае, это кристальный человек. Но ты уже повесил. На негодяя ты немножко меточку повесил. Я написал большой, на 1,5 страницы, материал, который... А они потребовали 1 000 000 с меня. Чего мелочиться, да? Вот. Я опять к Ильфу обращаемся с Петровым. Вот. Заголовок был «Вам 1 000 000?» Вот. А от мертвого осла уши не хотите? Ну, типа этого. Все, суд прошел, первый, второй, я выиграл. КС вернусь. Прошли десятилетия с той поры. Не жалеете, что были противником? Были бы рабочие места, было бы такое шикарное сегодня разговор идет дело в Приморье. О том, чтобы ее, все-таки проект возродить и все. И я, честно говоря, уже внутри не против. Не против. Вот. Да. Дело в том, что там помимо определенной этой нашей агрессивности в этих темах вообще, вот, была еще одна. Это тогдашний уровень, что ли, жизни. Тогда могли начать, а завтра гвоздей нету. Вот где. Вот. Хаос пугал больше. Хаос пугал страшно. Вот. Подход к выбору площадей. Куда ни ткнут, они выбирают место, что ли, побезлюдней или как-то, а не то в заповедник. И они потыкали вот так вот, видно их безразличие, все такое. Вот. Там, их, по-моему, тогда их обрабчане прогнали, я не помню, понятно. Честно говоря, уже. Терней, вы приравнены к районам Крайнего Севера. Как сегодня там народ живет? Живет народ плохо, конечно. Вот, я говорю. А что значит плохо? Я начал говорить, негде работать. Вот, и плохо в другом плане. Вот, браконьерят много, и не только свои. Вот. Я начинал про электричество. Тут я говорил 24 в Тернеевке, 32, и так. И там, чем дальше, тем дороже. Вот. В Самарге, в самом северной, там киловатт стоит, это надо тебе взяться за кресло, потому что... Я сижу крепко. 66,50. 66 рублей 50 копеек, да. Киловатт электроэнергии. Да. Это село Самарга? Да. А почему там золотой дизель или золотая... Или золотая доставка солярки. Рубль, телушка, солярки. Полушка, рубль перевоз. Солярки перевоз. И когда-то там был в 30-х годах и в 40-х даже так называемый СПГРТ.
Это Северо-Приморский государственный рыбный трест. Недавно только перестала существовать улица СПГРТ. Это была махина рыбная, равная Дальрыбе в те годы. Народ был тогда... Крепко стоял на земле. Крепко стоял, рыбалил, село было хорошее. Вот закваска была, староверов было много, так сказать, несмотря на советскую власть. Все такое, все было. Поселков было очень много. Вот. Население сегодня там у нас все, спрыгнули мы с десятки. У нас 9 с копейками. Население района. Население на такую самую большую территорию. Когда меня спрашивают, сколько людей, скажем, было в Тернейском районе в 1939 году, я спокойно говорю 39 тысяч. А в 1942-м 42 тысячи. Я не боюсь ошибиться. Поселков и сел было где-то порядка 80. В него ехали, как в Северный еще. То есть, как правило, это тоже люди немножко интересные и смелые. Не по комсомольскому призыву, но это люди, добровольцы какие-то ехали, так сказать. Все очень интересно. Романтики все там были. Вот. Газетчики. Газетчики всех регионов страны обычно самые так, романтики говорили, мне куда дальше. Вот. Да. Где олень бродит замшевый. Ему показывали там, Чукотку, Камчатку, Приморский край. Он Приморский край выбирал, приезжал сюда, говорил, мне куда подальше. Куда? Дальше Тернея найти трудно. Очень интересные газетчики проходили. Сколько вам лет, Юрий? Мне стукнуло 74. То есть юбилей еще 74 года. Это много? Возраст принимать трудно? Я люблю фотографировать. Сейчас на природу выходишь, и вот уже каждый камешек, каждый ты можешь упасть, провалиться там носом. Я так рискую каждый раз. Вот. Главное, что ты уже так не управляешь своим телом. Ты старческая эти боязнь чего-нибудь, они только мешают еще. А душа молодая, по-прежнему. Абсолютно. Что тут? Я в Фейсбуке на днях сказал это. 74. А как известно, в это время жизнь только начинается. Так сказать можно все. Нет, я так и если считаю. серьезно. Так и считаю. Что хорошего в этом возрасте? Если у тебя еще не Альцгеймер, не деменция какая-нибудь, и особых, так сказать, болячек нет, тьфу-тьфу, ты обычный молодой человек, только поумнее. Вот и все. Хорошо. Вот. Марк Твен очень хорошо. Есть великолепная книга «Путешествие капитана Сторфилда в рай». Он также и возраст определяет. Книга необыкновенная. Напечатана после Люблю разговор заканчивать этим вопросом. Чего хочется от жизни в 74 года журналисту Шадрину? Я бы все равно перевел стрелку человеку и семьянину. Я люблю своих детей и горжусь ими. Вот. И у меня страшный разброс в возрасте детей. Сколько? Младшему и старшему? Старшей. Не буду говорить цифру, я скажу, что она родилась в 1968 году. 52 года, я скажу. Сыну 32, а второму сыну он уже месяц студент ДВФУ. То есть 17 лет где-то? Ударился в биологию. Он разносторонен, и он прямо индиго у меня какой-то. Вот. Он, скажем, позапрошлым летом он ездил в Японию как один из лучших учеников, еще тогда в школе, балакающих по-японски. Прошлым летом он был в Сочи, в этом лагере президентском для одаренных детей «Сириус». Чего хочется от этой жизни, да. Вот. Хочется как можно дольше, старше увидеть младшего сына. Вот, потому что, во-первых, от него у меня детей нет. Так-то у меня по линии дочери у меня уже правнуку 5 лет. Вот. И жду вторую правнучку жду. Спасибо вам большое за этот разговор. Сегодня у нашего теплого камина мы пили чай и говорили об этой удивительной человеческой жизни с моим коллегой, главным редактором далекой приморской газеты «Вестник Тернея» Юрием Шадриным. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.